Сегодняшняя акция посвящена, как и во всей стране, движению Украины в Евросоюз. Но, но, данная ситуация уже не актуальна для страны, где нету демократии, где власть в лице конкретных олигархов, которые сидят на Банковой, смогли избить, по-зверячему уничтожить народный протест, по-зверячему избить студентов. Вот что главная проблема, которая должна сегодня волновать людей. Поэтому то, что сейчас власти пытаются столкнуть два народа, русский, украинский и, конечно, белорусский народ, тоже, я думаю, имеет свою позицию. Это неправильно. Надо объединяться, а не разделяться людям. Только в общем порыве можно уничтожить власть, которая тупо уничтожает страну. Я хочу вас засчитать, мне понравилось обращение к россиянам. Мы хотим, чтобы вы услышали голос Майдана через завесу лжи, которую создали российские СМИ. Хотим, чтобы вы услышали, что сотни тысяч киевлян и посланцев со всей Украины вышли на Майдан, чтобы сказать довольна, довольна власти, которая разворовывает страну. Пора гнать антинародную власть. Мы Хотим, чтобы вы поняли нас и наше негодование и боль и не дали нашим властям, властям поддержать и прикрыть тех, кто обворовывает и дретирует наш народ. Мы не против России. Мы хотим протянуть России свою руку и надеемся ощутить такое же сочувствие и поддержку тяжкие для нашей страны. Момент. За наше будущее, за справедливость, за веру, за человеческую нормальную жизнь в нашей стране. Мы думаем, что если Майдан сегодня победит, если в стране наступит нормальная демократия, это будет той точкой, когда и в Беларуси, и в России начнется новая жизнь. Поэтому вот то противопоставление, которое сейчас творится, особенно в Севастополе, это маразм, который искусственно создается власти. Стоят ли эти бабушки и дедушки за деньги или по своей уже старости? И маразму, это не в этом суть. Суть в том, что нужно другие проблемы затрагивать, чтобы народ жил по-человечески, чтобы можно было спокойно существовать не так, как мы существуем, а спокойно жить в этой стране. Поэтому вот вся ситуация настолько раздутая. Поэтому будем надеяться, что жизнь изменится к лучшему. И власть Януковича или уйдет вообще, или хотя бы поменяет свое мировоззрение что маловероятное. Поэтому надо требовать ухода Януковича, импичмент и перевыбора Верховной Рады.